Всем привет! Рада видеть вас на своем канале. В сегодняшнем видео я вам буду показывать, как сделать лекарство из редьки. Дочка приболела, буду делать ей лекарство и заодно и вам покажу. Очищаем с черной редьки кожуру. Предварительно промываем редьку. Нарезаем редьку кубиками. Кладем в баночку. В баночке добавляем мед и ждем, пока редька опустит сок. Потом можно по ложечке давать сиропчик ребенку, в принципе и себе, любому человеку от кашля. Также эти кубики пропитаются медом, и можно будет давать ребенку как леденец от кашля. Если было вам полезно видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и оставляйте свои комментарии.